На сегодня сушильная машина горение, проблема посторонние стуки и клинит барабан. Были подозрения на ролики либо ремень, но они целые. Оказалось, попал шнурок и мешал двигателю свободно вращаться, и отсюда посторонний шум. Шнурки лучше не закидывайте в стиралку или сушилку, а то приводит к таким последствиям. Достали шнурок, почистили сушилку от пыли и ворсинок и собираю обратно. Сушилка работает как прежде. На этом все. Всем пока.